Суббота, 7:30 вечера, Южный Бруклин. Машин нету, снежок усиливается. Для Беларуси, конечно, фигня, а здесь полная emergency. Город заснул, магазины не работают. Завтра будем откапывать машины, чтобы ездить. А может и не будем. Такое бывает только раз в году. Практически. Чтобы вот так все замирало. Алиска, ты где? Ты что, в сугробе застряла? Да. А что залезла? Я хочу ходить. Алис. Потом еще меня достанешь. Привет. Помаши папе ручкой. Hello. Мама, ты как?